Ученые использовали исследовательский самолет НАСА для измерения гамма-лучей, вспышек молний и микроволнового излучения грозовых облаков. Команда провела 10 полетов на высоте 20 километров над грозовыми облаками и зафиксировала, что электрическая активность в облаках во время шторма создает сильные электрические поля, которые в конечном итоге приводят к ядерным реакциям и даже могут производить антиматерии. Исследование доказывает связь между гамма-излучениями и возникновением молний.